अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इंशाअल्लाह ताला अगले जुमा से जमात अहमदिया बरतानिया का जलसा सलाना शुरू हो रहा है। Бисмилляхир-рахманир-рахим. Иншаллах, говорит Хазур, если Аллаху будет угодно, то в следующую пятницу начнется Джальса Салана, ежегодное собрание Ахмадийской общины Великобритании. Первое, что я хочу сказать, говорит Хазур, что для успешного проведения Джальсы вся Ахмадийская община, и особенно члены Ахмадийской мусульманской общины Великобритании, должны много молиться и совершать пожертвования. Пусть Всевышний Аллах защитит нашу общину от всяческого зла, недоброжелателей и врагов. И пусть Джальса Салана начнется и завершится, сопровождаемая бесконечной благодатью. Как обычно в пятничной проповеди, говорит Хазур, проповеди, предшествующей Джальсе, я обращаю внимание всех членов общины, которым поручены определенные обязанности в проведении Джальсы, то есть мужчинам, женщинам и детям, об их особой ответственности, которая на них возлагается. Сегодня я также буду говорить об этом. Хотя все наши добровольные помощники, волонтеры уже очень хорошо воспитаны, они прекрасно понимают, что они должны делать, но для еще лучшего выполнения своих обязанностей, для того, чтобы пробудить в них чувство ответственности, напоминание необходимо. В соответствии с учением священного Корана, напоминание полезно для верующих. И Всевышний Аллах говорит в священном Коране: «И напоминай,
ибо воистину напоминание приносит пользу верующим. Сура Аз-Зарьят, аят 56. Очень важно также детям, которые впервые выполняют обязанности свои на Джалсе Салане, а также тем молодым людям, которые впервые выступают в роли волонтеров, добровольных помощников на Джалсе Салана, которые еще не до конца осознают важность и значение порученных им дел, это напоминание необходимо, говорит Хазур. Гости, которые приезжают на Джалса Салана из многих мест, они ответили лаббейк, то есть слушаем и повинуемся на призыв имама Махди и обетованного Мессии, мир ему. Они приехали, чтобы утолить свою духовную жажду. Конечно, среди них могут быть люди, которые приехали, чтобы просто хорошо провести время, и они не очень серьезны в отношении религии. Но из-за этого, из-за некоторых гостей, мы не можем пренебрегать выполнением своих обязанностей и думать так обо всех гостях Джальсы. Бывают разного рода гости из тех, кто приезжает и участвует в Джальсе. Есть гости, приезжающие из разных городов и мест Великобритании, которые могут ночевать в собственных палатках или там, где их разместит община. Эти гости самостоятельно вступают в отношения со всеми отделами Организационного комитета по проведению Джальсы. Волонтеры всех отделов должны проявить наилучшие образцы своей нравственности и не должны думать, что к гостям из Великобритании можно быть недостаточно внимательными, потому что они местные. Не должно быть такого, чтобы какие-то волонтеры из своих личных отношений с кем-либо из британских гостей не выполняли должных образом своих обязанностей. Надо в первую очередь избавиться от всех возможных обид и разногласий и ставить на первое место поручение и выполнение порученного дела. Гостями нашей Джальсы будут также и британцы, местные жители, которые живут недалеко отсюда и будут участвовать в работе Джалсе Салана, приезжая из своих домов в течение этих 2 дней. Они будут обедать и ужинать в Махди или в Исламабаде. Это в 2 местах, где у нас организовано прием гостей. Обеспечение их питанием является обязанностью отдела, который отвечает за питание гостей Джалсе Салана. В последние годы поступало несколько жалоб от местных участников Джальсы о недостаточном внимании к ним отдельных волонтеров и о том, что им не было предоставлено питание. Хотя после внимательного рассмотрения этих жалоб выяснилось, что волонтер не был в этом виноват нисколько, потому что в тех местах, где местные участники требовали организации питания, это не было предусмотрено самой организацией Джалсе Салана. Но даже в этих случаях надо проявить максимум терпения гостям и объяснить им, что они могут получить питание в других местах. Также и волонтеры, которые отвечают за парковку и организацию движения транспорта и охрану, должны показать примеры высочайшей нравственности всем гостям нашего собрания. Жалоба, которую я упомянул, имела место только 1 раз, но такого рода случай очень болезненный для всей системы организации Джалсе Салана. Но, как правило, все волонтеры очень стойко переносят любые возможные несправедливости или требования со стороны гостей. Третья группа гостей, говорит Хазур, это люди, приезжающие из разных стран Европы.
Их проживание организуется оргкомитетом. Впрочем, другие занимаются этим и самостоятельно. Но из-за того, что они приезжают из-за границы, у них бывают очень высокие ожидания. Иногда их требования бывают очень завышены. Но несмотря на эту требовательность, волонтеры не должны давать им поводов для жалоб. Еще одна группа гостей приезжает из Пакистана, Индии, Африки и других стран. О гостях из Африки и Америки обычно заботится Табшир, то есть отдел по работе с иностранными миссиями, но они могут столкнуться и с другими отделами оргкомитета по проведению джильсы. Поэтому к чувствам этих гостей должно быть проявлено самое обостренное внимание, особенно что касается гостей из Пакистана, Индии и Бангладеш. Несмотря на свою бедность, они приезжают сюда на джильсу, чтобы утолить духовную жажду. Тем более, что в настоящее время мусульмане и Ахмади из Пакистана подвергаются большим притеснениям в этой стране, поэтому волонтеры должны проявить к ним особую заботу и особое внимание. К гостям из этих стран нам относиться со всей возможной добротой. У некоторых из гостей бывают проблемы с английским языком, поэтому все волонтеры, и мужчины, и женщины, должны быть всегда готовы прийти к ним на помощь. Более того, если какой-то гость просит что-то у волонтера, в круг обязанностей которого этого не входит, то этот волонтер не должен упрямиться, а должен помочь гостю обратиться и найти тот отдел, который отвечает за это направление. У большинства гостей из Пакистана в Великобритании есть родственники, знакомые или друзья, они им помогают, но есть и такие, у которых нет родственников, и они, конечно, проявляют в этой связи определенное беспокойство. В последние 2-3 года, по милости Всевышнего Аллаха, гости из Пакистана, Индии и Бангладеш, кроме дней джильсы, приезжают и в другие дни. И поскольку они приезжают издалека, период гостеприимства для них, то есть организация их проживания и питания, продолжается для них больше, чем 3 дня. Однако, поскольку напоминание полезно, говорит Хазур, я хочу обратить внимание тех людей, к которым уже приехали гости из Пакистана, чтобы они проявили всяческое гостеприимство по отношению к своим родственникам, ведь это является и их обязанностью как мусульман, а не только обязанностью нашей общины. Есть еще одна группа гостей, говорит Хазур, которые не являются мусульманами или не являются мусульманами Ахмади. А они приезжают на джильсу в качестве гостей общины, и им оказывается особое внимание. Эти люди как раз бывают очень наблюдательны и внимательны к поведению всех волонтеров, которые занимаются обслуживанием гостей. Из года в год на эту категорию гостей очень большое впечатление производит нравственность и доброе поведение волонтеров. На джальсу в Германию также в большом количестве начали приезжать иностранные гости. И на них также производит очень большое впечатление поведение волонтеров и их нравственность. И многие из гостей говорили мне в особом виде во время этих наших встреч. Это стало уже отличительным признаком волонтеров ахмадийской мусульманской общины по всему миру. Если даже гости наши не вступали в прямые отношения с волонтерами, но на них производит очень большое впечатление их отношение к делу, увлеченность и энтузиазм, и их высокая показательная нравственность. Ведь волонтеры общины, добровольные помощники наши, являются как бы молчаливыми проповедниками общины.
Они проповедуют своими действиями и своей нравственностью. ये तो जमात अहमदिया के И в этом они заслуживают двойную награду. मिजाज बन चुका है कि आला अखलाक दिखाने हैं। अगर किसी मेहमान Двойная награда в том, что, во-первых, они служат гостям общины, а во-вторых, за то, что они являют истинную картину исламу тем людям с добрым сердцем, которые провидят истину. और अखलाक मेहमानों को मुतासिर करते हैं। Таким образом, они улучшают свою жизнь в этом мире и в мире будущем. अलावा अपनी ड्यूटियों के И должное выполнение своих обязанностей нашими волонтерами становится для них способом угодить Всевышнему Аллаху. इस्लाम के मेहमानों की खिदमत करके और दूसरे गैरों पर अहमदियत और हकीकी इस्लाम की Пусть же Всевышний Аллах даст всем волонтерам возможности и способности выполнить свои обязанности на джисе наилучшим образом, говорит Хазур. बस ये जल्दी की ड्यूटियाँ हर कारकुन और कारकुनान के लिए अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने का जरिया है। अल्लाह ताला सबको आसन रंग में अच्छे फ़राइज़ अपने फ़राइज़ आसन रंग में बजा लाने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। В этом году, говорит Хазур, я хочу обратить ваше особое внимание на систему безопасности про проведение джирсы Салана. पिछले साल से खासतौर पर इस शोबे С предыдущего года эта система стала работать лучше. Но в этом году в этом деле нельзя допускать ни малейшего недостатка и изъяна. Надо учитывать все нюансы. से सुकून और कमी को भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए और जो भी इंतजाम Например, человек, который предоставляет свое удостоверение, надо проверить очень внимательно. И даже если перед вами будет человек знакомый, надо проделать всю процедуру чрезвычайно внимательно, говорит Хазур. उनकी मुकम्मल तसल्ली करनी चाहिए। हर एक को चाहे वो वाकिफ ही हो जो भी दिल के कार है स्कैन वगैरह करने Можно потерпеть определенные неудобства в связи с этой процедурой, но нельзя пренебрегать этими обязанностями. बर्दाश्त कर В качестве примера я хочу привести систему безопасности, которая работала в Германии в этом году. На территорию, где проходила джельса в Германии, было много входов, जर्मनी की जस्टिस लाने पर поэтому не возникало никаких проблем с прохождением процедуры идентификации людей. कोई दिक्कत पेश नहीं आई। हर एक कार Про каждого человека, который предъявил свое электронное удостоверение, на экране дисплея сразу была видна вся информация, к какой организации общины он принадлежит, сколько ему лет, откуда он. В этом году джельса в Германии была проведена на очень высоком уровне, но система обеспечения безопасности заслуживает особой похвалы. Пусть же Всевышний Аллах воздаст всем этим молодым людям и укрепит их разум, тем, которые разработали эту систему безопасности, приложив для этого очень большие усилия. जिन्होंने बड़ी मेहनत से ये सिस्टम को Обычно после джельсы Салана в Германии я рассказываю о хороших качествах и хорошем поведении волонтеров, работавших на джельсе. Но в этом году у меня не было возможности это сделать. Поэтому я хочу и рассказать об этом сейчас. इस साल क्योंकि मौका नहीं पैदा हो सका आज Сотрудники системы безопасности должны быть особенно внимательны к месту проведения джельсы Салана и к местам отдыха гостей. चेकिंग और सिक्योरिटी के निज़ाम Для этой работы не должны назначаться одни только молодые люди, говорит Хазур, с ними обязательно должны быть и взрослые, которые будут ими руководить. ध्यान दूंगी बहुत ज़्यादा होशियार होकर Конечно, мы не должны забывать о соблюдении правил безопасности, но помните, что основное наше упование на Всевышнего Аллаха, и об этом нельзя забывать ни на миг. Во время выполнения всех наших обязанностей мы должны непрерывно обращаться с молитвами к Аллаху. लेकिन सबसे बढ़कर ये बात याद रखें जैसा कि मैंने शुरू में कह दिया कि हमारा असल इन्हिसार खुदा ताला की ज़ात पर है। इसलिए कोई भी लम्हा दुआओं से खाली न जाने दें। В связи с организацией безопасности я хочу сказать, что особенное внимание должно быть обращено на безопасность мест проживания гостей в палатках. Потому что были случаи проникновения чужих в этих местах временного проживания гостей джельсы Салана. А если кто-то может проникнуть в место отдыха для гостей с намерением украсть что-нибудь, он может совершить еще больше худшие дела.
Поэтому, несмотря на то, что вы уже предупредили гостей, чтобы они брали с собой, когда уходят, деньги и ценные вещи, нельзя совершать ни малейшего проха в деле обеспечения безопасности от чужих. Это надо делать не только из-за возможности кражи, но и по многим другим причинам. इसलिए हिफाजत के इंतजाम को खास तौर पर नजर रखने की जरूरत है। इस इंतजाम पर नजर रखने की जरूरत है। अगर कोई चोरी के लिए अंदर आ सकता है Занимаясь охраной, волонтеры должны быть всегда очень уверены в себе и не проявлять в любой ситуации никакой паники. कि कोई लोगों को आपने कह दिया Например, если вовремя не привозят пищу, хотя обычно этого не происходит, надо просто успокаивать людей и просить их проявить терпение. लेकिन फिर भी आपने Волонтеры, которые отвечают за транспорт, должны проявить большое терпение и стойкость в тех случаях, когда собралась уже большая толпа людей, а транспорт по каким-то причинам задерживается. किसी भी किस्म Волонтеры должны просить людей проявить терпение и спокойно дожидаться транспорта. सिर्फ चोरी ही नहीं बल्कि और वजूहात की वजह से भी तवज्जो और विजिलेंस की जरूरत है और फिर सिक्योरिटी वालों को हमेशा सूरत माद रहने की जरूरत होती है। कभी किसी सूरत में भी Например, иногда может ощущаться нехватка воды, потому что в Великобритании очень жарко. Из-за этого может возникнуть какое-то беспокойство среди гостей. औकात में खाने की कमी और मेहमानों का रश हो जाता है। Волонтеры, которые уже имеют большой опыт и они ответственные люди, должны убеждать гостей соблюдать спокойствие и терпеливо ждать. और किराया जैसे कि दिनों में और जगह जाता है। इसलिए अगर देर Вообще гостеприимство является отличительной чертой настоящего верующего. मेहमानों की तसल्ली करवा Когда речь идет о духовном гостеприимстве и гостеприимстве по отношению к гостям имама эпохи, то это несет с собой большую благодать и требует к себе особого внимания. कारकुनान तो हम Как я уже говорил, сказал, रहते हुए अपने फराइज भी अदा करें और मेहमानों को как я уже сказал, говорит Хазур, гости обетованного Мессии, мир ему, приезжают сюда исключительно с духовной целью. А что же такое духовная цель? Это означает обретение как можно больше религиозных и духовных знаний, которые были ниспосланы святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и благодаря которым люди произвели в себе духовное преобразование и стали людьми, приближенными к Богу. पानी का शोबा है इसमें कमी पेशी हो जाती है गर्मी आजकल ज्यादा है। Известно много примеров того, как принимал своих гостей святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. ये भी बड़ा हम शोबा हो गया। Например, известен такой случай, когда к нему пришли гости, он послал сообщение каждой из своих жен об этом и спросил их, чем они могут угостить гостей. कारकुनान के तजुर्बाकार होने के Все они отвечали, что у них сегодня ничего нет, кроме воды. И посмотрите, говорит Хазур, какой высокий уровень терпения проявляли его жены, и при этом продолжали благодарить за все Аллаха. अपनी हालत को सही रखने की जरूरत होती है। Благодаря святой силе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не было даже намека на то, что люди его дома голодают. आसन रंग में सबको अपने फराइज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। मेहमान नवाजी एक तो वैसे भी एक मोमिन का पूरा इम्तियाज है। Об этом становилось известно только тогда, когда к нему приходили гости. दीनी गरज से आ रहे हैं और जिनको जमाने के इमाम ने अपना मेहमान कहा। Так вот, того гостя, который пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пригласил к себе один из его сподвижников, хотя он был очень беден, и в его доме была еда только для детей. इस्लाम के मेहमान Но они с женой уложили детей спать пораньше, поставили перед гостем пищу, которой хватало только для него одного, и, затушив светильник, стали в темноте делать вид, что тоже кушают. हुए दीन को И посмотрите же на то, говорит Хазур, как Всевышний Аллах отреагировал на эти действия его верных слуг. Всевышний Аллах сообщил святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, что эти действия верующего мужчины и верующей женщины заставили его улыбнуться. मेहमान नवाजी इतना फरमाया जाता А что может быть लучше улыбки самого Аллаха? है। कभी हम देखते हैं कि मेहमान आ गया तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में पैगाम भेजते हैं कि अपनी हर बीवी के घर Это означает, что верующие получают награду двух миров, а по сравнению с этим отказ от одного приема пищи является ничтожно малым. घर से जवाब
पानी पर गुजारा है, सिर्फ खाने की कोई चीज़ नहीं। अब देखें यहाँ आपकी बीवियों के भी सब्र और शुक्र के इंतहाई मुकाम को पता चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ुव्वत कुद्सी की वजह से कोई वावेला नहीं, कोई हल्का सा एहसास भी नहीं दिलाया जा रहा कि आपके घर वाले भूखे हैं। इस हालत का भी पता चलता है तो मेहमान के आने की वजह से पता चल रहा है। बहरहाल इस मेहमान को फिर एक ताबी रसूल। Известен один случай, когда один из гостей святого пророка оставил на его кровати после себя нечистоты, и святой пророк убрал их своими руками. И это несмотря на то, что его сподвижники говорили: «Он наш любимый Расулюллах, который для нас дороже наших жизней и наших родителей. Позвольте, мы сами это сделаем». Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним вовеки, сказал: «Это был мой гость, поэтому я приберу за ним сам». मर्दों के लिए अब मर्दों के स्केल पर कितना पड़ती है कि इसकी खबर अल्लाह ताला अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देता है कि इस मोमिन मर्द और मोमिन औरत के अमल ने रात मुझे हंसा दिया। Есть еще одно повествование, которое передал Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах. Он передал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, увещевая сподвижников, сказал: «Мусульманин, верующий, который верит в Аллаха и последний день, обладает тремя признаками. Обладая хорошей нравственностью и моралью, он всегда говорит хорошо, произносит хорошие слова. Он никогда не говорит слов никому, которые причинили бы боль сердцу этого человека или уязвили его. Безнравственность пачкает нашу веру. Поэтому вы должны говорить только хорошие слова или молчать. Благодаря этому не только станет тверже ваша вера, вы сами станете гарантией мира и безопасности для всего общества». Вторым отличительным признаком настоящего верующего является то, что он уважает своего соседа. На это обращал наше внимание не только святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, но и сам Всевышний Аллах. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, увещевая верующих, говорил, что Всевышний Аллах так много и так настойчиво говорил ему о правах соседа, что он подумал, что Аллах сделает его одним из наследников. Всевышний Аллах настаивал на правах не только постоянного, но даже временного вашего соседа. Ведь тот человек, который сидит рядом с вами где-то, тоже включается в число ваших соседей. Поэтому соблюдение его прав тоже является очень важным. А уж в случае Джесси Салана, говорит Хазур, в число наших соседей попадают наши духовные братья. Они, кроме этих 3 дней гостеприимства, в которые проходят джельса, имеют право на отношение к ним как к соседям и в другое время. Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сообщил о том, что настоящий верующий обладает и третьим отличительным признаком. Он уважает своего гостя. Ведь гостеприимство является проявлением крепкой веры и способом приближения к Всевышнему Аллаху. Как я уже упоминал ранее, говорит Хазур, Всевышнему Аллаху настолько понравились действия верующего мужчины и верующей женщины, что он сообщил о своей радости святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Эти мусульмане отдали предпочтение гостеприимству перед собственным голодом и даже голодом собственных детей.
И ведь Аллах ничего не сказал о том, что они могли бы оставить что-то из пищи для своих детей. कि अल्लाह ताला ने В этом случае. मोमिना और मोमिन के अमल से किस कदर Более того, подвергнуть себя и своих детей голоду ради обретения благоволения Аллаха, эти люди отдали предпочтение гостеприимству и благодаря этому получили подтверждение благоволения Всевышнего Аллаха и того, что они являются настоящими верующими, которые верят в Аллаха и в последний день. मेहमान की मेहमान नवाजी से तजदीद की उन्होंने ये नहीं ये कहा गया कि तुम А что касается нашего служения гостям жрецы, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, то мы жертвуем своими чувствами и своим временем, своими эмоциями. И такова та основа поведения, пример который показал нам человек, который искренне и горячо любил святого пророка, мир и благословение Аллаха пребывает с ним. В своем следовании его примеру во имя любви к нему и повиновении ему, чтобы стать возлюбленным Всевышнего Аллаха. Гостеприимство обетованного Мессии Махди, мир ему, не было временным. Оно было постоянным и очень щедрым, и он был очень гостеприимен со всеми своими гостями, выполняя свой мусульманский долг. Но, несмотря на это, Всевышний Аллах сказал ему в Откровении: «Не искажай лица своего ради творения Аллаха и не утомляйся». Несмотря на то, что был он, обетованный Мессией, мир его, был очень гостеприимен, и у него постоянно было очень много гостей, Всевышний Аллах много раз сообщал ему в откровениях и предупреждал его о том, что к нему придет еще больше гостей. И количество этих гостей будет постоянно увеличиваться. Поэтому после обетованного Мессии, мир ему, его учению, его примеру, должны следовать и халиф, и вся система общины. Никто из них никогда не должен забывать о важности и значении обычая гостеприимства. Таким образом, гостеприимство является нашей духовной мусульманской обязанностью, и это качество должен приобрести себе каждый член Ахмадийской мусульманской общины, и особенно те люди, которым Всевышний Аллах дал возможность послужить гостям, или они дал им возможность предложить себя для служения гостям. О том, какое гостеприимство проявлял обетованный Мессия, мир ему, и что видели его сподвижники, какие чувства они в связи с этим испытывали, рассказал нам Хазрат шейх Якуб Али Ирфани Сахиб в своей книге. Я изложу это своими словами, говорит Хазур. Хазрат шейх Якуб Али Ирфани Сахиб рассказывает в своей книге, что обетованный Мессия Махди, мир ему, всегда радовался приезду гостей и говорил служителям гостевого дома, чтобы они сделали все возможное для удобства гостей, и более того, всегда сообщали ему о прибытии гостей. Он говорил им, что они старались угощать гостей той же самой пищей, к которой они сами привыкли. Почему он об этом говорил? Потому что если гости испытывают какие-то неудобства с едой, не могут что-то есть, или у них проблемы со здоровьем, то как они могут в этом состоянии научиться чему-то из религии? Обетованный Мессия Махди, мир ему, всегда хотел, чтобы гости оставались у него подольше, чтобы он мог передать им весть истинного ислама. Его гостеприимство не было просто формальным. Он часто говорил, что при неформальных отношениях с гостями они становятся откровенными и говорят откровенно о своих нуждах и потребностях. Он проявлял к гостям неформальное уважение и оказывал им честь. Еще одной его особенностью было то, что он всем готов был пожертвовать ради удобства гостей. Хазрат Маулви Абдул-Карим Сахиб рассказывает, что однажды его домашние уехали в Лузиану, в Пенджабе. Это было в июне месяце. В этот месяц в Пенджабе бывает очень жарко.
Одна часть его дома была только что построена, поэтому была немного прохладнее. Здесь, на Западе, люди, которые имеют все удобства, где нет такой жары, как в Пакистане, не знают этого, говорит Хазур. Но жители жарких стран, Индии и Пакистана, знают, что в только что отстроенных домах бывает чуть прохладнее из-за влажности кирпичей и раствора, которым они скреплены. И вот Маулви Сахиб рассказывает, что он лег на кровать, которая стояла в этой части дома, и видел, что обетованный Мессия Махди, мир ему, прогуливался неподалеку. Затем гость заснул и, проснувшись, увидел, что обетованный Мессия, мир ему, лежит рядом с его кроватью на полу. Маулви Сахиб очнулся, и обетованный Мессия, мир ему, спросил ее, почему он пробудился. Гость сказал: как это может быть, чтобы я лежал на кровати, а вы на полу? На это обетованный Мессия, мир ему, улыбнулся и сказал, что он просто оберегал сон гостя, не позволял мальчикам шуметь. Такое является высшим проявлением гостеприимства. Это подобно любви родителей к своим детям. Таким проявлением любви могла быть подобна только любовь Всевышнего Аллаха. Мы, говорит Хазур, которым поручено дело служения гостям Джильсы Саланы, должны постараться взять пример с обетованного Мессии Махди, мир ему, следуя ему, насколько это для нас возможно. Еще одной отличительной чертой гостеприимства обетованного Мессии, мир ему, было уважение к статусу и положению гостя, хотя его гостеприимство было одинаково ровным для всех. Хазур говорит, что к нам на Джису приезжают люди разного уровня и занимают они разные положения в своем обществе. Среди них могут быть не мусульмане, представители разных стран и народов, и могут быть руководители, главы администрации. Никого не должно обижать, если этим людям оказывается повышенное внимание и почет, говорит Хазур. लड़के शोर करते थे, उन्हें रोकता था कि आपकी नींद में खलल ना हो। ये मोहब्बत है जो मेहमान नवाजी से बहुत बढ़कर है, जो सिर्फ माँ बाप में ही शायद देखी जा सकती है, लेकिन नहीं, ये तो माँ बाप से बढ़कर मोहब्बत है। Все это делается потому, говорит Хазур, что мы следуем повелению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который сказал: когда к вам приходят вожди какого-то народа, то им должна быть оказана честь и уважение в соответствии с их положением. В этой связи, говорит Хазур, я хочу сказать, что мы должны избрать в этом срединный путь. Некоторые из наших организаций, говорит Хазур, которые отвечают за проведение джильсы, иногда разделяют гостей на ничем не обоснованные категории, и тем самым от непонимания совершают ненужную трату средств. Как мне передали, был один случай, говорит Хазур, что палатки для приема VIP-персон пустовали, и в них сидели только одни волонтеры. Они просто неправильно поняли смысл слова VIP, поэтому оргкомитет по проведению джильсы должен обратить на это особое внимание. Безусловно, говорит Хазур, для особых гостей должен быть оказан особый прием. Все VIP-персоны, VIP-гости должны быть собраны в одной палатке, в одном шатре. В гостеприимстве по отношению к ним надо избрать срединный путь и соблюдать умеренность. Хазур продолжает: мы видим, что обетованному Мессии Махди, мир ему, было две главных цели приема гостей. Точнее, их было три. Долгом веры еще является выполнение своей обязанности по приему гостей, но кроме этого было еще две важных цели. Это, во-первых, воспитание, и, во-вторых, проповедь. Поэтому все организации, говорит Хазур, организации, ответственные за проведение джильсы, должны уделить этим двум целям самое серьезное внимание.
Во время проведения джильсы волонтеры должны с любовью и мягкостью обращать внимание гостей на то, чтобы во время выступления они находились в шатре и слушали выступление, а не расхаживали праздно по территории. И в этом особую роль должен сыграть отдел по проповеди, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. Обетованный Мессия и Махди Хазрат Мирза Гулам Ахмад, мир ему, принимая своих гостей, не разделял их на друзей и врагов. К нему приходило в его время много его противников и недоброжелателей. Но если они приходили как гости, он всегда говорил своим сподвижникам и помощникам, чтобы к ним относились как к гостям, а не как к противникам и оппонентам. В нашем случае, являясь нашими противниками, они могут говорить такие вещи, которые могут разбить сердца. Но на это не нужно отвечать, и нужно проявлять терпение и выдержку. Ведь мы имеем дело с гостями. Был и такой случай, как, например, к обетованному Мессии Махди, мир ему. Однажды пришел Маулви Абдуль-Хаким Насир Абади, который был большим и известным противником Ахмадията. Обетованный Мессия Махди, мир ему, приказал принять его как почетного гостя. Его приняли в доме, который был недавно построен, и выделили ему отдельную комнату. Таким образом, они, то есть помощники обетованного Мессии Махди, мир ему, соблюли меры предосторожности, отделив и изолировав этого человека, но что касается гостеприимства, то в соответствии с повелением обетованного Мессии Махди, мир ему, гостеприимство было на должном уровне. И хотя этот гость специально пришел для того, чтобы вступить в бранную дискуссию, он не стал этого делать и вернулся без этого. कि जिनकी मेहमान नवाजी से तुम लुत्फ उठा रहे हो और जिनके सामने बैठकर वहाबियों को गालियां दे रहे हो, ये भी वहाबी हैं। हज़रत मुस्लिम इस्लाम ने इस बात पर तबसरा करते हुए फरमाया कि गालियां तो बहुत ज़्यादा। Таких случаев, рассказов о том, каким было гостеприимство обетованного Мессии Махди, мир ему, можно найти много в книгах нашей общины. Пусть же Всевышний Аллах даст нам возможность и способности, чтобы мы взяли пример гостеприимства с обетованного Мессии Махди, мир ему, который в своем случае брал пример со своего господина и повелителя, святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним. Мы, говорит Хазур, должны выполнять свои обязанности гостеприимства самым наилучшим образом. Однако всегда помните о том, что я сказал. Всегда будьте начеку и очень внимательны к охране безопасности, потому что в наше время недоброжелатели, противники и враги Ахмадията ищут любую возможность, чтобы нанести вред и ущерб нашей общине. От них можно ждать не только проявления безнравственности, но и злодеяний любого рода. Пусть же Всевышний Аллах даст нам возможность и способности исполнять наши обязанности самым должным образом, и пусть убережет Он нас от всякого зла, говорит Хазур. После пятничной молитвы, продолжает Хазур, мы прочитаем погребальную молитву Мубарака Бегам, жены Суфих Насир Ахмада, которая после непродолжительной болезни умерла в Германии 14 июля в возрасте 8-9 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун.
Покойная постоянно возносила мольбы к Аллаху. Она была очень терпеливой и благодарной всемогущему Аллаху, и часто видела вещи и сны. Она была очень искренней мусульманкой и очень была предана Ахмадийскому халифату. Даже во время своей непродолжительной болезни она спрашивала у своих родственников обо мне, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии. Она всегда старалась быть полезной людям и никогда не причиняла никому никаких неудобств. Более того, она принимала и понимала страдания других. Пожертвование во имя Аллаха и оказание предпочтения другим перед собой было частью ее характера. Если кто-то ее просил молиться за себя, то она никогда этого не забывала. Она была всегда довольна тем, что имеет. Она пожертвовала все свои украшения в фонд, который занимается организацией свадеб бедных женщин. Фонд Марьям Шади. Перед своей кончиной она просила передать свои денежные сбережения в фонд оказания помощи семьям мучеников. У нас он называется фонд Саидна Беляла. После смерти жен своих братьев она заботилась о воспитании и образовании их детей, несмотря на собственную ограниченность в средствах. После нее осталось 2 дочери и 4 сына, и 2 ее сына посвятили себя служению общине. Первый — это доктор Джелал Шамс, он руководитель турецкого отдела. А второй сын, Мугиб Джавед, является личным секретарем Хазура. Одна из дочерей является женой Ханифа Махмуда, который занимает важный пост в системе Ахмадията в Радзе. Таким образом, 3 из ее детей посвятили свою жизнь служению общины. Потому что, говорит Хазур, 5-й халиф обетованного Мессии, духовный глава Ахмадийской мусульманской общины, потому что жена, посвятившая свою жизнь служению общине, также считается посвятившей жизнь служению общине. Пусть же Всевышний Аллах возвысит ее степенями в раю и простит ее, говорит Хазур. Как я уже сказал, продолжает он, после совершения пятничной молитвы мы прочитаем ее заупокойную молитву джаназа. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر